С удовольствием представим гостя в студии политолог, эксперт по местному самоуправлению, глава гражданского объединения Муниципальная лига Киева, заместитель главы Киевской городской партийной организации Кивщина» Александр Федоренко. Александр, здравствуйте. Здравствуйте. Александр, 25 мая впереди. Мы продолжаем тему выборов и тему Восточной Украины. Все-таки, как вы думаете, какова вероятность того, что выборы на востоке будут сорваны? И если да, то какими э, способами, как вы видите, это может произойти? Я думаю, что выборы на Востоке все-таки должны состояться. Возможно, они будут сорваны там в некоторых городах, таких как Славянск. И я считаю, что власть центральная сделает все для того, чтобы выборы состоялись, потому что избрание легитимного президента ⁇ это очень важный вопрос в тот период, когда вообще стоит вопрос, будет ли Украина независимым и суверенным государством. Поэтому я думаю, что все-таки они там состоятся. Возможно, только в некоторых там городах или районах какие-то эксцессы. И вот прежде чем мы перейдем вот к более подробному обсуждению безопасности на выборах э, предстоящих, я бы хотела коснуться вопроса. Вот мы сегодня обсуждали с утра о том, что жителям Крыма придется поехать в Херсон. И если раньше я абсолютно точно это помню в эфире, в нашем эфире в этой студии э, один из экспертов нам говорил, что будут выделены специальные автобусы, что людей смогут доставлять на участки. То есть сейчас становится абсолютно понятно, что э, люди, проживающие в Крыму и желающие проголосовать за президента Украины, должны будут ну, как минимум дважды съездить до 19 мая для того, чтобы перерегистрироваться на участках, а потом 25 если захотят проголосовать. И вот возникает вопрос а Ну, вот... Неужели нельзя было как-то этому электорату упростить механизм? По крайней мере, хотя бы вот, те же бесплатные автобусы. Если уже нам в любом случае нужны голоса, и нужно, чтобы максимальное количество людей пришло на эти выборы, вот, поспособствовать этому, как вы думаете? Ну, насколько мне известно, Херсонская область администрации и губернатор Херсонской области Юрия Дарченко делают все для того, чтобы. Крымчане могли принять участие в выборах президента, но вы же понимаете, что проблему с их голосованием создала не Украина, а соседнее государство, которое по сути оккупировало Крым, поэтому но в их Имя, в которое мы не называем. Ну <laughs> это Россия, конечно. естественно. Вот. Да. А вот, а вот нужно в продолжение. Угу. Вот смотрите, получается, что Украина не, не не признает, да, как Крым как российскую территорию, и при этом а, а Россия при этом у себя проводит голосование референдума Донецкого да, в Москве. То есть, получается, жители, граждане Украины, живущие в Москве, могут принять участие вот в этом незаконном референдуме, а жители Крыма, украинцы с нашими паспортами, которые хотели бы принять участие, в них нет такой возможности. Вот это связано с тем, что территория признана оккупированной, на нее невозможно проводить выборы. Возможно, какие-то исключения? Можно как-то договориться или нет? Вот, с тем, чтобы на территории Крыма открыть, может, частично избирательные участки. Я не думаю, что на территории Крыма можно их открыть. И Россия, и самопровозглашенные власти Крыма всяческим образом этому препятствуют. И все препятствия для голосования жителей Крыма, которые хотят жить в Украине, создаются не украинской стороной, естественно, а властями Крыма. Продолжим разговор. Сейчас передадим слово Ире Ильченко, которая, как и обещали, сообщит нам о ограничении срока хождения гривны в Крыму. Ир, пожалуйста. Так, дякую, колеги. Отже, Держдума Росія схвалила поправку про скорочення терміну обігу та розрахунків в українській гривні у Криму. Згідно з цією поправкою, з 1 червня цього року гривня на території півострова матиме статус іноземної валюти. Тому міняти гривню на рублі у Криму за офіційним курсом Центробанку Росії можна буде до 1 червня. А сьогодні за цим курсом 10 гривень коштують 29 російських рублів. Як пояснив голова профільного комітету з конституційного законодавства і Держбудівництва, Євництва Володимир Плігін з прийняттям цієї норми будуть налагоджені всі необхідні процеси пов'язані з обміном валют та взагалі роботи з валютами. За його словами, все пройде технологічно. Відповідна банківська система у Криму і Севастополі вже організована. Спасибо. Спасибо, Ира. Возвращаемся в студию и сразу же хотим перенестись во Владимирский собор, где продолжается молебень во главе с председателем, с предстоятелем Украинской Православной Церкви Киевского Патриархата Филаретом. Подробности узнаем у нашего коллеги Сергея Шинкарчука. Сережа, пожалуйста, тебе слово. Коллеги, доброго дня. Так, действительно, сейчас у Владимирском соборе тревая служба Пам'ять святого великомученика Макарія Київського його її проводить патріарх Київський та всієї України Руси Філарет, і на службі присутні духовенство з усієї України. Справа в тім, що це свято відоме тим, що саме у цей день один раз на рік відкриваються мощі святого Макарія, які вже останні 70 років перебувають саме тут у Володимирському соборі, і саме біля них зараз відбувається урочиста літургія. А за кілька хвилин. Мы планируем высплетлить подход, скажем так, до прессы, власно, самого патриарха, и будем вам транслировать это на живо. А пока еще слово вам, коллеги. Спасибо, Сережа, спасибо, Сергей Шинкарчук сейчас находится в Владимирском соборе. А мы продолжим разговор в студии Александр Федоренко у нас в студии. Александр, и вас тоже хочу спросить сегодня произойдет круглый стол. Почему, на ваш взгляд, в нем не принимают участие представители так называемых Донецкой и Луганской республик? Потому что это... Эти люди просто сепаратисты и, по сути, преступники. Они, они не есть представителями жителей восточных регионов Украины. Ну смотрите, вы второй человек, который за последние полчаса вот говорит эту формулировку, а в то же время Ангела Меркель э, говорит, не могу сказать, что э, что-то отличающееся от того, что вы сказали, но она формулирует мысль таким образом, что мы готовы разговаривать даже с сепаратистами, если они сложат оружие, мы готовы делать их участниками переговорного процесса. Может быть, мы сами вот такими формулировками не способствуем диалогу? Как вы думаете? В принципе, в словах Ангелы Меркель есть, естественно, рациональное звено, но она же четко формулирует, что эти люди должны сложить оружие. Оружие они не складывают, поэтому я настаиваю на том, что говорить не о чем с людьми, которые взяли оружие, убивают украинских военных милиционеров, о чем с ними говорить. Кто их избрал и кто их уполномочил. У них нет мандата доверия жителей восточных регионов, поэтому я считаю, что с ними нужно говорить на языке закона и наводить там порядок. А референдум, который прошел 11 числа, он не показал какой-то процент все-таки доверия к этим людям? Ну, вы же понимаете, что на самом деле никакого референдума не было, было неоднократно ну, так называемый референдум. Ну, так называемый называем. референдум uh -huh. это более точная формулировка. Uh -huh. И неоднократно задерживались машины там уже с готовыми заполненными бюллетенями. То есть, ну о каком референдуме можно говорить, когда, во-первых, это проводится под дулами автоматов, во-вторых, это ну где ну, нету не, не было ни наблюдателей там, международных. То есть uh -huh. это люди собрались, написали протоколы и, и, по сути, жители не голосовали. А как вы думаете, вот в выборах на, на 25 мая на Востоке не побоятся ли ехать международные наблюдатели туда? Uh -huh. Трудно сказать. Определенная опасность есть, но я думаю, что если центральная власть как-то прогарантирует им безопасность, и не просто прогарантирует, а ее обеспечит. Это усиленная охрана? Да, наверняка они будут там присутствовать. Угу. Спасибо вам большое. Спасибо. Спасибо вам большое за то, что нашли время и приехали к нам сегодня. Хорошего вам дня. Спасибо. Мы продолжим наш эфир. Оставайтесь с нами, знаете больше.